Всех приветствуем! Продолжаем сравнивать звучание проигрывателей компакт-дисков. На сегодня известный CD94 от Marantz и топовый в 2000 линейке от Yamaha-Cdx2020. Как всегда, по ходу видео послушаем и сравним звучание нескольких музыкальных коротких семплов. В конце видеоролика несколько аудио-треков. Ссылки на оригинальные аудиотреки прилагаем под видео. Теперь коротко о некоторых технических моментах. О CD94 от Marantz мы говорили в предыдущих видео, поэтому не останавливаемся. Что касается CDX2020 от Yamaha. Yamaha-Cdx2020 имеет на балансе разработанную Yamaha цифровую высокоразрядную high-bit технологию. В комплекте высоко оцененный 20-битный с 8-кратной передискретизацией цифровой фильтр SM5813 от NPC. Далее, для обработки, форматирования и разделения цифрового сигнала с плавающей запятой на сигналы для ЦАП PCM58 и сигнала для дискретного ЦАП цифровой контроллер UM6055 от Yamaha. Цифроаналоговое преобразование состоит в последовательно нагруженных 4 18-битных ЦАП PCM58 от Brown, по 2 диверсальных ЦАП на канал, плюс 4-битный дискретный ЦАП, фактически используются операционные усилители. Коммутация high-bit технологии дает возможность переключения, прохождения цифрового сигнала как с использованием фильтра низких частот, так и без использования фильтра низких частот прямо на ЦАП. Аналоговые каскады работают в чистом классе А. Yamaha-Cdx2020 данный проигрыватель с доработкой, демонтирован в штатный кабель и установлен инлет. Marantz-CD94 не подвергался доработке в оригинальном исполнении. Теперь послушаем. Еще раз обращаем ваше внимание. Характер и особенности звучания проигрывателей компакт-дисков определяются по отношению друг к другу с учетом наших условий эксплуатации данной аппаратуры. Первым слушаем Yamaha. Звучание натуральное, с насыщенным среднечастотным диапазоном и более высоким разрешением в высокочастотном диапазоне. Поехали! Lonely game we play. The storm stopped all night long. It slept on quiet sheets. Далее Marantz. Звучание музыкальное, ритмичное, с менее выраженной микродинамикой на оркестровых пассажах и верхнечастотном диапазоне. Слушаем. Are we really happy with this lonely game we play? The storm stopped all night long. It slept on quiet sheets. А теперь последовательно, без аннотаций. Поехали! Are we really happy with this lonely game? Are we really happy with this lonely game? The storm stopped all night long. The storm stopped all night long. Down to the chalk line, mark and set.
заключение в отношении CDX2020 от Yamaha. На что обращаешь внимание? Это быстродействие обработки данных и работы транспорта, на тщательную проработку тихих звуков и четкую передачу динамических контрастов. Разница в звучании с применением и без применения хай-бит технологии незначительная в микродинамике. CD94 от Marantz выдерживает паузы и ритмическую основу, что сохраняет единство музыкальной композиции. Но решать и право выбора остается за вами. Далее слушаем, читаем, анализируем. Всем удачи, до встречи! Are we really happy with this lonely game we play? Looking for the right words to say, searching but not finding understanding anyway. We're lost in this masquerade, both afraid to say we're just too far away. Are we really happy with this lonely game we play? Looking for the right words to say, searching but not finding understanding anyway. We're lost in this masquerade, both afraid to say we're just too far away. The storm stopped all night long. It slept on quiet sheets. The eye of the storm, it counted the clouds like sheep. The clouds were sheep. The air was soft on my cheek. It felt like a mink or a bird. Dun, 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 dun. The storm stopped all night long. It slept on quiet sheets. The eye of the storm, it counted the clouds like sheep. The clouds were sheep.